На, смотри, на. Наша хорошка. Одна из древнейших кошек, которая наворачивает виноград. А Смайли ей завидует. Да, потому что Смайли не любит, а хорошка. Вот, пожалуйста. Так. Так что, дорогие наши гости, когда приходите с вкусняшками для всех, не забывайте, что у нас есть кошка-хорошка, которая любит виноград. Особенно киш-миш. А также клубнику, помидоры, огурцы. В общем, она, кроме мяска, любит овощи и фрукты.